Давай. Всем привет! Сегодня хочу показать сучкорез с храповым механизмом и с телескопическими ручками. То есть это один из самых мощных инструментов для обрезки деревьев, кустарников. Основная часть состоит из стали, лезвие СК5 японская сталь, храповый механизм на щелчок и ручки, которые сделаны из дюралевого сплава. Вот они выдвигаются, и можно их вот на такую высоту, собственно, обрезать ветки. То есть он легкий, прочный, надежный механизм. То есть на винтах, то есть можно его ремонтировать, затачивать, чистить, ну делать что хотите с ним, то и делайте. Ну давайте, собственно, посмотрим, как он работает на ветках. То есть ветки возьмем ветки тонкие, то есть 1,5 сантиметра, где-то вот так. Просто откусывает вообще без какого-либо усилия. Возьмем ветку толще, ну тут будет на 2 щелчка, еще раз, даже на 1 получается. Давайте повыше где-то возьмем ветку. Выдвинем ручки на какую-то высоту. Вот. И попробуем откусить вот эту ветку. Ну, в принципе, можно обрезать, получается, вот ветку вот такой толщины, собственно. То есть можете представить, вот палец, вот какая она толстая. Срез делается ровный. Ну, может, это не совсем правильно такие ветки срезать на такой высоте, но в принципе работает. То есть давайте еще раз посмотрим. То есть нажимаем кнопку, складываем ручки, то есть они ходят. Ну, можно вот. Собственно, он легко справляется. Ручки еще просто тут накладки есть удобные, такие мягкие и не холодные, если в холодное время работать. Ну вот, собственно, все, что я хотел показать. То есть, если иметь такой секатор, то есть с таким храповым механизмом, то можно с трудом справляться с довольно толстыми ветками любых деревьев. Все, всем пока.